Все же мечтают, наверное, построить свой дом в новогоднюю ночь, зажечь камин. И вот сейчас мы с вами поговорим о каминах. И вот я нахожусь у друга, у него установлен камин, и пользовался он, говорит, от силы 2 раза. Первый раз, когда он его проверял, запустил, и второй раз как-то с друзьями. Потратил он кучу денег на него. По сути, за эти деньги можно было купить машину. И как вы думаете, стоит ли оно того? Вот такой камин сделать стоит сейчас от 500 тысяч рублей. Сама такая топка даже стоит от 200-300 тысяч. И люди всегда забывают еще в цену вогнать и работы, и дымоход. Ну и еще кучу, естественно, потом элементов декора. На вопрос, не жалеет ли он, что установил этот камин, он мне отвечает, что это самая бездарная трата денег его за всю его жизнь. Так что мечта мечтой, ну 1000 раз подумайте, стоит ли оно того. Это я вам говорю как мощнейший каминчик страны.